Меня Настя, 26 лет, родилась, выросла в Киеве, 16 лет занимаюсь в этой сфере. Все по-разному называют, но так вообще как ну, аниматоры. Не надо, отстань, оттипаешься, моя, моя. Ну все, не-не, это моя, отдай. Ну дайте что-то. Когда училась в школе, я начала заниматься гандболом. Ну, мечтала дальше продолжать ну, заниматься спортом. К маме всегда говорила, гандбол это моя жизнь. Я смотрела рестлинг да, был и так хотела на реслманию попасть. Джон Сина мне нравился, Симпанк, Рэй Мистерио мне нравился. Параллельно я еще хотела стать прокурором. Я смотрела сериал ⁇ Прокурорская проверка ⁇ мне очень нравилось. Как раз у меня появилась в школе правознавства, и хотела поступать в юридически, а потом уже в школу в милиции. идти. Ну, как всегда бывает, оно неправильная компания. А дочки, вот скоро три годика будет умница, не знаю в кого. Муж у меня есть, и слава богу. Они считают, что это работа. Так зря провожу время. Может, потому что не зарабатываю столько, сколько он зарабатывает. Я не знаю. У моего мужа две сестры есть младшие. У одной муж на войне, у второй тоже. Мой тесть. Сейчас он в госпитале. А так все они там были с самого начала. мама помогает мне сидеть с ребенком, тем самым чем я могу зарабатывать какие-то деньги. За мужа я своего, когда пришла повестка по месту прописки, даже не как повестка, а староста села звоню. Я его не пускала в село, я плакала, я истеричила, я говорила, я тебя не пущу, я не хочу, чтобы ты туда и шел. Поначалу я смотрела все эти видео с попаданий и фотографий, а так я так прочитала информацию, а так не смотрю. Да ну, неприятно вообще как бы это все понимать, осознавать, что это все-таки происходит. Когда все тихо, все равно какой-то параллельной реальности находишься, что это все не с тобой происходит. Ну и пытаешься погрузиться в этот мир. Тоже одиннадцатый год пошел. Меня не отпускают Майдан. И сколько всего и, и, ссоры, и ходила и со и нет, я все равно возвращаюсь, потому что люди, именно коллектив. В принципе, даже вот если не заработать денег, за этот день хорошо проведешь. Есть разрядка какая-то, то есть дома я одна, а здесь совершенно другая. Я себя увереннее в нем чувствую, чем без костюма. Вот в первый раз, когда я одела, я вообще, я просто, я как собака, которую спустили с цепи, я бегала по Майдану, танцевала, что веселилась. Добрий день, красуня, давай догарну фото з патрончиком робити. А ну, скажіть ворона. Ворона. Ловіть за патрона. Обнімавки з патрончиком. Що, mm. мама така вредна, так? Ми кажемо, там, дитячі 100, взрослі 200. 10. Якщо є можливість, люди залишають. Ні, залишають менше. Хтось більше залишає. Хтось і тисячу дає, хтось і 500 гривень дає. Ми не вимагаємо грошей. Ми можемо і безкоштовно сфотографувати. Только есть единственные моменты, когда вот очень сильно бесят. Например, там патрончику на патроны оставите. Да, да, хорошо, хорошо. Это разворачиваются и уходят. Ну скажи, нет у меня денег на морозе уходят? Давай я вас фотографую. Можешь со мной фотографировать, папа? Нет. Нет, английский. О, come on, take a picture <laughs> Я хочу еще посетить Америку. Люди там такие простые, но ну, то есть все равно, как ты выглядишь. В ботинках могут ходить, которые оборваны на человека в статусе каком-то. Ну, то есть нету никаких там, ого, смотри, он в пальто летом идет. Как хочешь, так и выглядишь. Привет, Юрчик. Привет, Саня. мне, пожалуйста, среднюю капучинку с абрикоской? Так. Киевстар не дает общения. А как же Киевстар объедная, да? Украину. Что у вас вчера все прелести двух mm. У меня двух да? да. Дякую, кажу. <свеч> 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 а в принципе зачем? Я еще в ложку буду доставать. <свеч> а? не, не надо, не надо <свеч> спасибо. <свеч> Мужчина, женщина, если они на концерт, наверное, уже в новой палацу шли, предложили фото. Здати, він грубо послал, Я говорю, хамло. Він розвернувся і почав тупо на мене буром. Він такий високий мужчина був. Я стоял стояв мій колега, ну, ступився за мене. Тот достал нож, він вдарив мого колегу ну, і з ножом на мене. Я так пару шагів назад зробила, вони пішли. Є ну, різні люди. Нормально, все добре. Патрончика трошечки відтячити, то на роботі працює, якщо є можливість. Толік, ти ж казав, що не п'єш вже. Ktoś kazał, że najpierw, no, że... A, No chyba. To nade. помнить нужно каждого, каждого с небесной сотни военных, которые сейчас погибают на войне. Помнить каждого нужно, но не нужно превращать центр города в кладбище. Все кафе тут позакрывать полностью. Зачем? Тут люди гибли. Меня много кто не поддерживает. Вы бессовестные, вы топчетесь на их костях. Как вам не стыдно? Тут вон, смотрите, сколько флажков. А вы тут стоите, веселитесь. Ну, как бы, знаете, когда у меня папа умер, я как бы не подходила каждому и не говорила, а что ты такой веселый? Я надеюсь, конечно, я не буду сильно долго работать, но у нас были такие персонажи, там, 50 лет мужчине он работал. Такого я не хочу. Ну, пока есть. В принципе, до 30 можно и побегать, пока еще силы есть. А там потом ребенок в школу пойдет, уже больше времени, можно будет куда-то другую поискать работу. Жизнь в любом случае она продолжается, и мы, мы живем дальше. А то, как будет дальше, никто не знает.